керівник Академії футбольного клубу «Чорноморець». Вітаю, пан Олег Семенов. Зустрічаємося в середині листопада, Осень в самому розпалі, вже зима близько. основные основні новини Академії знімаємо для, нашей нашої рубрики «Майбутнє». Як наше майбутнє зараз виховується, досягнення, перемоги, успіхи? Добрый всім день. Ну, сезон оканчивается да? Игровой ігровий, соревновательний період підходить до завершення. Остались буквально последние черты игровые, пару игр э, и на город, и в Дюфеэле. Вот. Так оглядываясь назад, конечно, можно сказать, что в целом те цели и задачи, которые мы преследовали, те вопросы, которые мы ставили на вид, они, в принципе, воплотились и решены были. В той или меньшей степени. Понятно, что спорт, футбол, он не может быть, как говорится, в стандарте. Да? есть какие-то моменты, вот, которые э, где-то помешают, где-то к чему-то... Нас пов'язують. Поэтому в цілому все у нас пройшло, і в заключення ми плануємо провести обширений аудит, всім іграм, всім нашим питанням. І там вже будемо делать конкретні виводи. Що можемо сказати про результати дитячих команд, які брали участь в різних змаганнях, в різних вікових категоріях, тому що стежимо і за соціальними мережами, і за спортивними дитячими футбольними тим, сайтами. Є успехи, есть победы, насколько я знаю. Ну, вы знаете, на сегодняшний день вот каркас нашей академии, как говорится, он прочно выстроен, да, и на котором можно уже накладывать непосредственно какие-то более глобальные цели и задачи. Скажу так, что в этом году мы ставили очень главную задачу, это формирование сборной 2012 года. Так сложилось, что в начале войны этот возраст у нас немного был так разбалансирован. Вот. И за, этот, за эти полгода мы прилично подняли этот возраст, благодаря, конечно, тем проектам, которые мы организовывали в плане наших, нашей селекции, в плане наших филиалов. Вот, и в помощь, конечно, были наши клубы, которые с нами на договоре. Вот, мы собрали приличный возраст. Он составляет три команды практически. Ребята играют во всех наших городских соревнованиях, турнирах, участвуют в всеукраинских турнирах. Несколько раз попадали в финал, за, занимали призовые места. Вот. Задача подготовка к БюФАЛ, которая состоится уже буквально через полгода. Богатство Академии, я так понимаю, не только дети, але и тренеры, если можно, про успехи в подготовке тренеров и пополнение тренерского штаба, потому что я знаю, что в цьому этом направлении есть позитивные новости. Да, вы знаете, говорят, вот очень важна селекция, говорят, очень важно, чтобы приходили там, в школы, в Академию сильные футболисты, да, как это происходит у многих. Но я склоняюсь к мнению, что на первом месте стоит этот тренер. Потому что ну, мой опыт говорит о том, что сегодня работа тренера она составляет главную роль. Даже если у тебя будет посредственная, как говорится, э, команда посредственная, да, воспитанники, то при правильном подходе, при профессиональном подходе... При использовании правильных методических моментов любую команду можно поднять до хорошего уровня. И на сегодняшний день, конечно, я в тот раз говорил, что мы очень выборочно подходим к комплектации тренерского состава. Да, к нам обращаются тренеры, но опять-таки мы выборочно к этому относимся. И за эти полгода, конечно, произошли значительные изменения в этом плане. У нас добавился тренер... Шевель Юрий Николаевич на возраст 2014 года рождения. Он очень эту команду поднял, сбодрил. Да? Команда неплохо выглядит. Такой вдохнул такой огромный свежий глоток воздуха да, в этот возраст. Потому что, наблюдая за работой, и ребята там уже более воодушевленные, и команда не показывает неплохой результат. Также у нас изменения прошли осенью в возрасте 2010 года рождения. Это уже дефейловский возраст. Да? Вот. Пришло два специалиста. Мы взяли с гуру Сергея Александровича и Телесненко, всем известные Одессе тренеры. Вот. Отмечу, что они очень так мощно влились да, в этот возраст. Они очень приободрили работу. Вот, команда стала действительно тоже неплохо выглядеть вот, и начала показывать определенные результаты. Единственное, что, конечно, печали то, что Телеснянка по состоянию здоровья на, на время, я надеюсь, очень на время выбыл. Вот, он сейчас проходит курс лечения. Вот, мы все за него принципе, переживаем и молимся. И Желаем скорейшего выздоровления і обязательно будемо раді опять в нашому строю. Знаємо, що Андрій Васильович проходить лікування. Так, приєднуватися до ваших слів, бажаємо швидкого якісного відновлення, щоб Андрій Васильович повернувся в стрій. Але хто зараз готує дітей, хто замість Андрія Васильовича сьогодні в Академії? А, в академії на вузері 2010 -го года в пару згори з Сергіє Александровичем ми взяли Альтмана. Геннадий Семенович, тоже известного футболист, одесским э, болельщиком футбола, э, человеком, человеком футбольным, да, человеком с хорошими традициями. Вот, э, также он влился очень профессионально на эту должность. И сегодня работает в паре с горой на этом возрасте, в 2010 году. Ну и мы знаем еще, Геннадий Альтман далеко не Єдиний воротар, який приєднався восени, для, восени до Академії, Академії Одеського Чорноморця. Ми окремо матеріал робили про Євгена Паста, але це не привід, щоб не згадати про ще одного нашого легендарного голкіпера. Да, у нас на сьогодні в Академії наймощний состав тренерів по воротарям. Да? То, що к нам недавно прийшов пас Євгеній, цей момент да, положительний, але чуть раніше к нам вошел в роботу і Ширяєв Євгеній. Вот. Я считаю, что эти два профессиональных вратаря на сегодняшний день э, передают свой опыт э, очень значительно. Вот. Также мы, у нас работает и Кращенко Сергей, и Немодрук Евгений. Но ну, это личности вратарского искусства да, нашего города. Поэтому для нас это изюминка, да. И сегодня это видно, потому что э, к ним приходят на какие-то определенные индивидуальные тренировки очень много вратарей не только нашей школы, а и других школ города. Вот. Поэтому мы рассчитываем то, что наши ворота будут на замке. Поэтому на сегодняшний день этот возраст также неплохо прошел этот круг Дюфаэловский. Он в первое, по-моему, четвертое место пока занимает вот для тех команд, которые участвуют в нашей группе. Я считаю, что это хороший результат. Вот. Также у нас был в свое время проект по кадетам. Вот. Мы э, наших выпускников оставили в академии, да? я тогда еще говорил в прошлый раз, что мы их будем оставлять и будем давать им возможность дальнейшего пребывания в футболе и повышения футбольного образования. Те, кто э, летом не прошел на тот момент в состав Ю-19, они вот, при организации тренера пошехомства Владимира Владимировича да, вот проходят э, учебно-тренировочный процесс дальше. К этой группе э, примкнули многие ребята, выпускники наших детских э, городских школ. Вот. И эта команда сегодня полноценно функционирует, принимает участие в аматорском первенстве. Вот летом они заняли третье место по аматорам. Вот. Там идет полная коммуникация с тренерами Ю-19. И, то есть можно сказать, что этот проект нам удался. Есть такая истина, я думаю, что со мной погодитесь, что тренер должен всегда учиться и развиваться. Как Не приховати цей момент, коли тренер десь зупинився в своєму розвитку, десь вважає, що він вже все знає. Чи є такі ну, заходи, що академія, керівництво академії стежать за тим, щоб тренери вони завжди розвивалися і завжди щось нове додавали в свій тренувальний процес. Ну, звичайно, не просто нове, а корисне. Ну, я соглашусь, конечно, если тренер уже остановился, да, считая, что он уже все знает, то это уже не тренер. Да. Тенденции футбола растут, двигается, все двигается вперед, поэтому тренер должен идти в ногу со всеми этими тенденциями, особенно в юношеском футболе. Потому что на сегодняшний день эволюция вот футболистов юноши, она тоже очень такая активная. Да. Поэтому на сегодняшний день мы в Академии этому вопросу отдаем очень такое важное предпочтение. На сегодняшний день наши тренеры, можно так сказать, сидят за партами да, и грызут науки, гранит науки футбольного образования. Это так и есть. Потому что ну, то, что мы проводим, допустим, тренерские советы, это понятно. То, что тренеры на сегодняшний день очень тщательно изучают, как говорится, свои группы. Очень важно просмотры каждых моментов игровых. Да, у нас проводятся просмотры игр Дюфейл, где тренеры разбирают игры, разбирают моменты, где что не сложилось, на чем нужно обратить внимание, поработать. Вот, и все в микроцикле это все дорабатывается. Также у нас да, тренеры защищают рефераты данной темы, они их освещают, мы проводим дискуссию. Вот. Это все имеет место. На сегодняшний день я принял решение, что в Академии мы вводим аттестацию тренеров. Это показатель профессионального уровня. Мы это будем проводить вот в декабре и будем проводить в ноябре. Вот сейчас в декабре это будет первая аттестация тренеров. Они это знают, они к этому готовы. Вот, и каждый профессионал, он понимает, что это первое необходимое для того, чтобы он в дальнейшем мог развиваться и в работе показывать какие-то определенные результаты. Если мы говорим про пополнении Академии свежей крови, не только тренерской, но и хлопцами, юнаками, То знову теж питання, куди звертатися, чи тільки тут все працює на архітекторській, можливо, є якісь філіали, які також чекають талановиту, амбітну, молодь, де на всі питання батьків, батьків будуть надані ну кваліфіковані відповіді. Вы знаете, конечно, есть изменения. Я сказал, что у нас число воспитанников значительно добавилось, да, это радует, конкуренция присутствует, тренерам, как говорится, тоже момент такой профессионального подхода, потому что если в группу приходят новички, да, им нужно непосредственно индивидуально с ними работать, больше внимания обратить на них, потенциально, которые могут, допустим, показать в дальнейшем определенный уровень. Вот. Индивидуальный подход, он на первом месте. Поэтому по филиалам, да, филиалы также работают. Мы в свое время открыли филиалы в Черноморске, там полноценно идет работа. Вот наши филиалы в Савиньоне э, дают тоже, как говорится, свои плоды. На сегодняшний день, вот в 2010 год, 6 человек пополнило, 3 человека играют в основном составе. Для филиала, я считаю, это, это очень хороший момент. Вот, отрада архитектурская, она работает полноценно. Вот, наполняемость групп на сегодняшний день приличная. Вот, поэтому у тренеров работы непочатый край. Вот, поэтому я считаю, что в этом вопросе мы сегодня идем в ногу со временем, как говорится. Вот. Да, на сегодняшний день мы очень важно обращаем внимание на более перспективных футболистов, потому что, вы же понимаете, сегодня имеет место тенденция вот так увидеть мальчика хорошего в нашей академии, да, которые любители да, где-то что-то перехватить, как говорится. Ну и, и приглашают, и заманивают, и, как говорится, зовут. Хочется отметить то, что на сегодняшний вот этот период практически... Но ну, никто никуда не ушел. Вот говорю откровенно, у нас вот возраст 2011 года с горы Александра Александровича. На сегодняшний день я считаю, что это один из ведущих возрастов Академии. Вот. Э, там много ребят очень таких перспективных. И пять человек вот э, в сентябре месяце звали не буду называть название Академии, но звали, короче. Вот. Но никто не ушел. Понимаете, это радует, потому что, во-первых, я так понимаю, что это заслуга тренера, прежде всего, что он создал такой э, прочный коллектив. Да, и то, что ребята в его уверовали, да, и никто не э, зарится на эти, как говорится, какие-то моменты потусторонние. Поэтому э, в этом плане эффект положительный. И хотелось бы додать еще, если есть действительно вопросы у наших э юных футболистов, их батьков. На сайте Черноморца есть раздел Академия, вся важная информация, телефон пана Семенова. Побажаємо успехов и новых перемог. Действительно, работа триває. Спасибо, да. Мы на сайте, на, в группе Инстаграма нашей Академии мы освещаем полностью нашу жизнь, наши события, поэтому люди, заходите, смотрите, да, и думайте, как, если ваши дети подрастают, и ваши дети любят футбол, хотят стать футболистами, мы сделаем все для того, чтобы это произошло.